Мы у вас в прошлом году масло меняли, а теперь у нас тормоза скрипят. Нет, ну вы посмотрите, разберите там, чтобы все нормально было. Не надо ничего менять, там, смажьте просто. Просто смажьте и доделайте свою работу нормально, потому что когда вот мы пригоняем свою машину к вам, вы должны ее сделать, и потом все должно быть нормально, вы понимаете? Оно должно работать, не то вот, не вот как вот вы делаете, тяп-ляп, а потом переезжаешь к вам через год, и все нужно заново переделывать. Вы вообще где-нибудь учитесь вот тому вот вашей работе? Что вот как вот нормально, чтобы было, чтобы люди приезжали и знали, за что деньги отдают.